Всем привет, здравствуйте, меня зовут Илья, это канал «Изучаем C++ вместе», и мы продолжаем с вами заниматься по книге Стивена Пратта «Язык программирования C++». На прошлом занятии мы с вами рассмотрели функции, которые может определить пользователь, а сегодня мы поговорим про использование определяемых пользователем функций, имеющих возвращаемое значение. Ну, то есть на прошлом нашем занятии у нас была функция void, ну, ладно, ну бывает, ну ладно, пощадите. В общем, функция была void, которая не возвращает никаких значений, и мы написали прототип функции, написали определение функции, и саму там функцию main еще пописали, и получали вот это все самое интересное. Поэтому, если не смотрели предыдущие занятия, то обязательно по ссылочке в описании переходите и смотрите, потому что там есть большой плейлист, и если вы вдруг где-то остановились раньше, чем предыдущий урок, соответственно, его посмотрите, да, занятие, урок, листинг, не знаю, называйте как хотите. Вот. Потому что вряд ли вы поймете просто в этом ролике что там. Ну, а мы с вами будем начинать переходить к листингу 2.6, но перед этим, как обычно, не забываем ставить лайк и подписываться на канал, потому что время просмотра подписчиками за последние 28 дней 66,8%. Замечательнейший результат на наш с вами челлендж 70%. Поэтому нажимайте на колокольчик, и если увидели новый ролик, посмотрели его, написали «Ждем продолжения!» и вот мотивируйте меня на еще большее создание роликов, хотя куда еще больше, больше роликов. Ладно, окей, что-то сегодня долго, лирическое отступление наше на 1,5 минуты, люблю вот это поговорить. Поехали, использование определяемых пользователем функций, имеющих возвращаемое значение. Давайте продолжим рассматривать функции и перейдем к тем из них, в которых используется оператор возврата. На примере main уже был продемонстрирован проект функции, имеющий возвращаемое значение. Определить возвращаемый тип в заголовке функции и предоставить оператор return в конце тела функции. Эту форму можно использовать, чтобы решить задачу с весом для иностранцев, приезжающих в Великобританию. В Великобритании используют весы, мерой которых являются стоуны. Ну, стоуны мы не будем записывать, что это такое, потому что, ну, это просто мера весов каких-то, да? 1 стоун равен 14 футам или приблизительно 6,34 килограмм, 34, ну вы поняли. А в США применяются фунты или килограмм. В программе, представленной в листинге 2.6, для преобразования стоунов в фунты используется функция. Окей, поехали, листинг 2.6. И будем делать нашу функцию. Программа будет называться у нас convert.cpp. Преобразует стоуны в фунты. Преобразует стоуны фунты. Хорошо. Начинается наша программа с включения заголовочного файла EOStream. Далее мы создаем прототип функции StoneTold. Интересно, да? И, значит, что у нас здесь в прототипе есть? StringTold. Ну, я, конечно, писатель. Во-первых, StoneTold, да? StoneTold. Вот, окей. Соответственно, что у нас здесь есть в нашем прототипе функции? Прототип функции. У нас есть тип int, которым мы указываем, что возвращаемое значение из функции мы ожидаем интовый. Есть название функции, идентификатор нашей функции, и есть аргумент. Мы указываем, что у нас эта функция принимает один аргумент или параметр типа int. Вот такой вот у нас прототип функции есть. Далее, основная наша функция main, в теле которой мы указываем, что будем использовать пространство имен std, namespace std. Далее объявляем переменную stone, указываем, что тип данных у нее будет integer. Далее в объект cout мы передаем строку enter the weight in stone. Просим ввести ширину камня. И, соответственно, вводим наш stone. Вводим наш stone. Далее мы объявляем переменную pounds. Stone это, в смысле, не камень, а stone это мера длины. Все, я отъехал от темы. Но понял вовремя, да, что у нас объявляем мы здесь переменную типа integer stone, которая это мера длины stone, да, и вводим ввести, то есть не ширину, наверное, размер, да, weight, ширину stone, не знаю. В общем, введите количество этих стоунов самых.
Не, пожалуйста, не на китайский, на русский язык, пожалуйста. Русский язык, пожалуйста. Введите вес. Вес в камнях. Видите, вес в стоунах, да, имеется в виду, что стоун это не камень, а стоун, вес в камне. Вот, и, соответственно, дальше нам нужны эти пуды, но пуды это, видимо, фунты, да, пудс это фунты. И пишем. Здесь присваиваем значение нашей функции StoneTold и передаем туда, соответственно, наш, да что за strong, я не знаю, strong пишется, I am strong, вот и stone пишется. Окей, далее. Выводим при помощи объекта Shout наши стоны. Столько стонов. Стон равно. Далее еще один объект Shout, в который мы будем выводить наши пуды, фунты. Надо было делать на килограммах и граммах, да? Чтобы было проще. Но, по-моему, там в конце потом будут подобные задачки, поэтому дальше разберемся. Ну ладно. Окей. Вот такое вот у нас с вами тело программы нашей функции main. Но мы еще с вами не определили функцию. Да, видите, она подчеркивается зеленым, говорит, не найдено определение функции нашей. Поэтому мы, как добросовестные программисты, будем писать нашу функцию. STS. Интересно, что такое STS? Понятия не имею. И, соответственно, здесь мы возвращаем 14 умножить на STS. Умножить на STS. Что здесь у нас? У нас в определении функции есть return, да, оператор return, который возвращает значение, потому что функция у нас интовая, и, соответственно, мы должны вернуть какое-то интовое значение. У нас аргумент типа int STS тоже сюда приходит. STS это stones, да, я правильно понимаю, stones. Stones сюда приходят, и чтобы stones перевести в футы, нам нужно умножить их на 14, и, соответственно, это значение будет возвращаться в нашу функцию. И вот сюда у нас, сколько мы введем вес в стоунах, мы, соответственно, вот здесь получим в этот int, положим значение, которое будет у нас умножены наши стоунсы на 14. Ну и далее мы их просто выведем на экран, что... Я не знаю, у меня строны. У кого-то там стоуны, у меня строны. Я в стронции все, стронцы. Окей, в общем, вот такая вот история получается, да? И такая программа запускается, давайте ее соберем и запустим. Предположим, у нас возникла ошибка, потому что название функции неправильно. Вот, соответственно, запускаем еще раз. Введем 5 стоунов и получаем, что 5 стоунов у нас это 80 в этих самых фунтов. Ну, как будто бы все правильно и все замечательно, да? Ниже показан пример выполнения этой программы. Ввели 15. И в 15 стоунах у нас 210 пудов. Окей. Вроде бы все здесь понятно и замечательно. Давайте читать, что нам говорит об этом прата. Функции main программа использует объект cin для ввода значения целочисленной переменной stone. Вот в этой строке мы берем и записываем значение переменной stone. Это значение передается функции StoneTold в качестве аргумента и присваивается переменной STS в этой функции. То есть потом, после того, как мы вызываем эту функцию, мы передаем аргументом наш stone, который мы ввели ручками при помощи оператора sin. И он передается в нашу функцию. В нашу функцию передается и здесь обрабатывается. Обрабатывается как? Берет и умножается на 14. После этого возвращает значение в нашу функцию. И здесь мы сразу написали так, да, что мы объявили переменную puts и в нее присвоили значение, результат функции StoneTold с аргументом stone. Окей. Соответственно, функция StoneTold использует ключевое слово return, вот оно return, для возврата значения 14 умноженное на STS, функцию main. Это пример того, что после оператора return не обязательно должно следовать простое число. Это пример того, что, ну да, помните, в прошлой главе говорилось, что там 1 вернуть, 2 вернуть, return 0, return 2, там return минус 3. У нас вот здесь вот так получается, что функция использует так. Это пример того, что после оператора return не обязательно должно следовать простое число. В этом случае с помощью выражения вы избавляетесь от необходимости создать новую переменную, которой должно быть присвоено значение, прежде чем оно будет возвращено. Ну то есть, о чем речь? Мы могли здесь создать какой-то result, и в него уже присвоить эти 14 умножить на STS,
и потом вернуть этот result. Чтобы такого не происходило, то есть в этом варианте программа будет работать абсолютно так же само, да, то есть в 4 тоннах у нас 56 путов, но это увеличивает размер кода, и зачем оно вообще нужно создавать еще какую-то лишнюю переменную. Меньше кода, лучше кода, да. Хорошо. Соответственно, программа вычисляет значение этого выражения, в нашем примере 210, и возвращает его. Для возврата значения можно использовать и более громоздкую форму записи. Ну, вы поняли, да? Я, как всегда, забежал немножко вперед, и ну вот только что вам показывал это дело. Здесь, в принципе, то же самое. Здесь мы могли создать переменную puts и, соответственно, потом возвращать этот puts. Оба варианта дают один и тот же результат. Второй вариант с разделением. Вычисление и возврата проще читать и модифицировать. В общем случае, функцию с возвращаемым значением можно использовать там, где применяется простая константа того же самого типа. В общем случае, функцию с возвращаемым значением можно использовать там, где применяется простая константа того же значения. Не понял? Например, функция StoneTold возвращает значение типа int. Это означает, что StoneTold, толб, это там b на конце, а не t. Вот это, конечно. Хорошо людям, которые начинают программировать с отличной английской базой. Когда ты пытаешься каменный толь жгут. Там сразу становится все понятно интуитивно, да? Когда у тебя английский как у Илюши, у тебя проблемы возникают. Так вот, это значит, что StoneTold можно использовать следующим образом. Intount StoneTold 20, Intount ounce плюс StoneTold 10. Firch weight StoneTold puts. Еще раз давайте. В общем случае функцию с возвращаемым значением можно использовать там, где применяется простая константа того же самого типа. Например, функция StoneTold возвращает значение типа int. Это означает, что StoneTold можно использовать следующим образом. Давайте напишем вот этот следующий образ. Есть у нас новая переменная, в которую мы, соответственно, присваиваем результат нашей функции StoneTold с значением 20. И дальше мы создаем еще одну переменную, в которой мы присваиваем уже арифметическое выражение нашей предыдущей переменной с результатом выражения еще одного, как это сказать, в общем, мы с интом, раз она интовая, то мы можем ее производить с ней операции всякие, да, и вот тоже присваивать это в тот же int. И, соответственно, можно вывести здесь на экран. Faraday weights. Не weights, а way. Как вот это? Без понятия, как это читается. Сейчас будем спрашивать у переводчика. StoneTold 16 puts. Pounds. Ну да. Что это значит? Ферди. Это имя. Pounds. ДС весит килограмм. Так, хорошо. Ну и давайте запустим, проверим, убедимся, что сначала у нас получается ну здесь неважно, сколько мы введем. Далее у нас с вами 224 пуда. Потса весит Ферди, если... Давайте, наверное, даже, чтобы было интересненько, в отладчике пробежимся. Здесь нам не важно, что мы введем, а дальше посмотрим. Зашли в функцию, дошли до нашего аунта, смотрим там сначала, так как мы ее не присваивали ей никакое значение, да, и не идентифицировали нашу переменную, в ней лежит какой-то мусор. После того, как мы заходим на следующий шаг, мы вызываем эту функцию с значением 20. Сюда заходим, у нас STS равен 20, и мы возвращаем вот сюда вот значение, получается 14 умножить на 20. 14 умножить на 20, кстати, это можно где-то увидеть. Где-то увидеть в отладчике
результат. Нельзя, да, никак увидеть. Ну, понятно, что вот сейчас мы сделаем еще... А вот он, да, puts 70. Puts... Нет, puts 70 это не то, puts 70 это другой. Вот, мы сейчас шаг сделаем, и вот здесь 280 мы это дело запишем. Хорошо, у нас это стало дело равно быть 280. На следующей строке мы опять пойдем считать. У нас STS будет уже 10. Кстати, интересно, да, то есть мы зашли сюда, STS еще не было 10, потом шаг делаешь, STS приравнивается 10. Интересно, как там это дело происходит. Так вот, 14 на 10, 140, куда это дело посчитается? Где это? 140 функция... ну вот, функция stone, она нам пишет, да, что функция stone возвращает у нас с вами значение 110. Вот здесь такой значок. Видно вам там, нет? Да. Вот этот вот значок показывает, что это возвращаемое значение функции. Вот, и, соответственно, он возвращает нам 140. И у нас здесь арифметическое выражение, что наше... Вот это вот то, что вернулось 140, еще прибавляется 280. И после того, как мы перейдем на следующий шаг, у нас в нашу переменную ounce запишется результат выражения 280 плюс 140. Соответственно, 420 туда запишется. Да? 420, вот смотрите, какая красота. Ну и теперь на консоли мы вот здесь вот сейчас увидим... но здесь вообще еще раз новое выражение. Здесь мы этот ounce нигде не выводили. Мы сейчас просто еще раз зайдем в функцию при написании вот этого вот всего. И еще раз посчитаем 16 на 14. 16 на 14. Смотрим, функция вернула значение 224, и, соответственно, мы видим это дело на экране. Вот, хорошо. Как будто бы понятно и замечательно. Ладно, едем дальше. Что у нас есть? В каждом из случаев программа вычисляет возвращаемое значение и затем использует его в этих операторах. В каждом из случаев программа вычисляет возвращаемое значение и затем использует его в этих операторах. В каждом из случаев программа возвращает значение и использует в этих операторах. Ну, в этих стейтментах, да, как мы там говорили, в этом стейтменте. То есть мы здесь ее вычислили значение функции, вернули это значение и использовали ее вот в этом операторе. Оператор здесь имеется в виду полная строка. Полная строка, оператор или стейтмент. Как можно было видеть в приведенных примерах, прототип функции описывает ее интерфейс. То есть способ взаимодействия функции с остальной частью программы. То есть это у нас есть с вами интерфейс, который показывает нам, как эта наша функция взаимодействует со всей программой. Да и получается так. То есть способ взаимодействия функции с остальной частью программы. Как можно было видеть в приведенных примерах, прототип функции описывает ее интерфейс. Прототип функции описывает интерфейс. Хорошо. Список аргументов показывает, какой тип информации передается функции, а тип функции указывает на тип возвращаемого ею значения. Программисты иногда представляют функцию как черный ящик, термин, заимствованный из электроники. Программисты иногда представляют функцию как черные ящики, для которых известны только входящий и исходящий поток информации. Поток информации. Ну, как будто бы, да, если вы видите какую-то функцию и не можете зайти внутрь и посмотреть, как она внутри работает, то для вас это черный ящик, потому что вы видите только условно, ну, можете передать ей только какое-то значение, да, вообще по идее. Вот. В котором нам известен только входящий поток, который мы туда отправляем, и исходящий, когда мы что-то получаем. А как оно там реализовано, кто его знает, да? Хорошо, эту точку зрения лучше всего отображает прототип функции. Эту точку зрения лучше всего отражает прототип функции. Есть у нас наша функция, возвращаемый функции тип int. Функция получает значение int. Ну, то есть здесь понятно, функция получает значение int, это возвращает. Хорошо, и вот он, ящик наш нарисован. И чего? 196 возвращает, а получает 14. То есть вот мы ей что-то передали, ну у нас 16, да, и она вернула там 224, да, 16 на 14. Окей, прототип функции и функция как черный ящик. Ну, как будто бы да. Несмотря на свою краткость и простоту, StoneTolp обладает полным набором функциональных возможностей. Имеет заголовок и тело. Имеем заголовок, имеем тело функции. Принимает аргумент, возвращает значение, требует прототип. Все как бы хорошо, да? Функцию StoneTolp можно брать за основу при проектировании других функций. В главах 7 и 8 мы продолжим изучение функции, а материал в этой главе должен позволить вам понять работу функции в C++. Ну вот как-то так, хорошо получилось.
И получилось достаточно недолго, 20 минут, прекрасно и замечательно. В этом, значит, нашем занятии мы с вами рассмотрели функцию, которая принимает аргумент какой-то, да, и возвращает какое-то значение. И, соответственно, со всем этим делом разобрались, надеюсь, было понятно. Потому что, ну, помимо моих стоунов, путцев и вот этого ужасного английского, во всем остальном вроде бы было ок. Если вдруг что-то непонятно, обязательно пишите об этом в комментариях. Если все понятно, то пишите в комментариях, что, Илюк, все понятно, ждем следующий ролик. В следующий раз мы поговорим с вами о местоположении директивы using в программах с множеством функций. Рассмотрим вот это вот все дело. И у нас будет резюмешечка. Будет резюмешечка, в которой мы поговорим, подведем с вами итоги. Но вопросы для самоконтроля это уже будут у нас в следующих роликах. Окей. Как говорится, если все понятно и все замечательно, не забываем ставить лайк, подписываться на канал, потому что напоминаю, что за последние 28 дней контент с подпиской посмотрели 66, почти 67% зрителей. Спасибо вам большое, но наш с вами челлендж 70%, поэтому нажимаем на колокольчик, увидели новый ролик, смотрим его, если все понятно, пишем, ждем next ролик, если чего-то непонятно, пишите в комментариях, обязательно будем разбираться. Меня зовут Илья. Изучаем на этом канале язык программирования C++, и этот плейлист посвящен книге Стивена Пратта. Если вас интересуют какие-то другие плейлисты и другие книги, на канале есть еще похожий контент. По ссылочкам в описании посмотрите, поинтересуйтесь. Но увидимся с вами в следующих роликах и будем разбираться, дальше продолжать изучать замечательный C++. Всем пока!